полынь, камыш и море соли, степные дали севаша, разлет небес, безбрежье воли. Ликуй, свободная душа, охапки запахов сирени швыряет весельчак апрель на розовеющие мели и в небе клёкот журавлей. Севаш волнуется, о своем шумит, только ветер кружится, к ветрякам летит, расчесывая темные бока весенних туч, ползущих по откосу. Взлетают крылья ветряка, а распустив стремительную косу в рубашке из сурового холста, бежит весна в степях необозримых, за ней горит степная чернота, пробивших зеленью озимых.